решение у вас есть на руках? Там три вопроса. Значит, убеждение это Программа. Второй вопрос. И третье. Расширение особого фонда. Один... Мы спілкувалися по, по этим вопросам с Галерием Ивановичем, с главой профильной комиссии. В принципе, мы зашли до то... программы профессионала Дуба. Дуба красиво. нема ну, до чего Якщо є будуть якісь доповнення, то так. Що стосується тарифів, то вони, це тарифи рекомендовані нам інспекції державної. Ні, З економічним обґрунтуванням рекомендовані тарифи для нашого населеного пункту. Тобто тут все прочитано, прописано, всі коефіцієнти. и отдалены мне от полигонов, и ну, все, и, и паливо. Хотел с Иваном в лице комиссии ЖИПО э, предоставили материалы. Вы ознакомились с ними, да? Да. Я, Хотелось, хотел бы, чтобы... я хотел бы пару слов, чтобы вы сказали по этому поводу. Да, да, пожалуйста. 11 числа месяца наша комиссия заслушала деятельность КП «Фонтан» вот, по представлению технико-комендарических обоснований. То есть мы просчитали, посмотрели, ну что, учитывая то, что это время было для создания структуры, влияли как положительные, да, так и отрицательные моменты деятельности этого структуры. Да. Ну, мы пришли к такому заключению, что не в полной мере работает КП «Фонтан». Есть у него масса недостатков, о чем мы указали там же. Разобрали на месте, вынесли срок в течение трех месяцев, по которому мы будем заслушивать еще раз. И в этом пределе, то есть мы сравним показатели те, что были, и те достигнуты. И по результатам этого заседания трехмесячного мы тогда конкретно будем ставить вопрос, как дальше мы будем работать с КП «Фонтан». Вот вот. На сегодняшний день была представлена программа, мы ознакомились с ней. Развитие на 2011-14 года. Но я считаю, что программа проработана хорошо. Внесены все моменты, которые нам нужны. И вне зависимости от того, кто будет работать, будем мы депутаты, не будем, будет КП работать, не будет, кто бы ни был, я считаю, что эта программа мы должны рассмотреть, принять ее и в дальнейшем по ней работать. То есть там прописаны все моменты, все направления, которые должны у нас быть, и по которым мы, думаю, достигнем тех положительных результатов, к которым мы стараемся идти. Пожалуйста, вы ознакомились с программой, смотрели. Если есть у кого-то единичные замечание или какие-то моменты, которые неприемлемы, пожалуйста, вы скажете говорите, что это идет обсуждение. То есть мы должны отработать эту программу и принять. Чем мы дальше будем откладывать ее, чем будем отодвигать, тем мы ну, позже начнем что-то делать. А делать надо было уже два месяца тому назад. Поэтому я прошу вас рассмотреть. Мы посмотрели, мы поддерживаем ее. Вот, по тарифам, да, мы тарифы поднимаем, поднимаем довольно-таки большой процент, это по отношению с тех тарифов, которые были до этого момента, поднимается порядка на 70%. С чем это связано? Мы говорим так, инфляционные периоды, раз. Второе, то, что у нас идет удорожание энергоносителей, а энергоносители это удорожание всего. Поэтому закладывается эта цифра с тем учетом, чтобы мы вышли на положительные результаты с инфляционными периодами даже на конца, до конца года и с качками, которые у нас есть энергоносители до конца года. То есть, чтобы не было так, что через 2-3 месяца мы опять не собирались, и мы говорили, вот, нам не хватает, но мы отстаем и все прочее. Поэтому вот это была принята цифра. Да, цифра может быть большая, но по-другому мы не выживем. Поэтому мы, нам бы хотелось, чтобы вы рассмотрели. Вы свои предложения тоже скажете, учтем их, посмотрим, будем разбирать. Но вот эти вот моменты я хотел бы, чтобы вы внимательно поработали, чтобы мы два раза не возвращались туда, с чего мы начинаем. То есть если начинать с сегодняшнего дня, значит мы посмотрели, приняли и начинаем активно работать. Контроль будет возлагаться на комиссии, то есть как комиссия будет ЖКХ, так комиссия будет финансовая, будет и земельная будем привлекать туда. Вопросы будут возникать, территории уборки, территории, где э, ну, там горы разного мусора, которые не учтены и прочее. То есть всех мы будем привлекать к этой работе. Поэтому я просил бы вас рассмотреть этот вопрос и сегодня, чтобы мы приняли какое-то решение. Я понимаю, можно отложить, можно еще там просчитывать, думать. Давайте мы внесем сегодня предложение и начнем сегодняшний день уже работать. Вот такое Спасибо. Анатолий Иванович, да. я бы да. не запоминаю, что у вас сегодня все это принять, но давайте согласимся, что депутаты сейчас смогли ознакомиться со всей Нет. программой? Нет. Депутаты, вы согласны да, с вами? да. А а есть, о чем можно говорить? Это один вопрос. Другой вопрос. Я не знаю почему, но мне в течение нескольких дней звонят, звонили жители по поводу э, повышения тарифа. И многие, конечно, ну это понятно, повышение на 20 десятков по счетов получается, на копеек плюс-минус. Конечно, это бьет э, по карману хорошо каждого, потому что все повышается, еще повышение тарифов, это все понятно. Но я хочу другое сказать, что многие меня спрашивали. Вообще-то э, финансовый отчет был какая фонтан на сессии, мы его прослушали, и э, видели ли депутаты копии Договоров с первыми, которые выводили мусор. Сейчас. Поэтому я предлагаю, я чтобы это Можно я поговорю а, Поэтому я предлагаю я по программе отложить вопрос, потому что мы совершенно не ознакомлены с ним. А финансовый отчет Игоря Ивановича и предоставление копии договоров с первыми, которые выводили, выводят мусор и аргументировать полностью по фонтанке повышение цен, потому что нам всем депутатам нужно все равно говорить нашим избирателям и аргументировать эту цифру. Пожалуйста. Спасибо. Вы правы. Документация об основании этой цифры есть. Она была представлена к нам на заседании комиссии. Были представлены финансово-экономические Обоснование и деятельность предприятия мы разобрали, да. Были недостатки, мы их нашли, указали и будем дальше контролировать. Ну, понятно, если не ознакомились с программой, я думаю, тогда мы можем отложить, но не, ну, ненадолго. Крайне на неделю, и мы должны ее принимать. Чем мы позже начнем что-то делать, тем мы дальше будем от того момента, когда у нас начнется будет хорошо. Да. Как бы я задумала, как бы, как бы заработающая же Потому что вот мне тоже звонят жители с моих улиц и говорят, что вот мы, э, половина из них не платит за э, коммунальные услуги. Что было сделано для того, чтобы жители платили? И смотрите, сейчас повысится цена. Согласны, люди платят, согласны. Но хотят, чтобы им предоставляли услугу. Например, смотрите, Садовая, Вишневая, они не носят мусор. Они говорят, мы за год ни разу не вынесли мусор. Потому что, говорит, нам очень далеко это есть, люди у нас такие. И платить они не собираются. Как быть с такими жителями? Получается, что на тех, кто платят, на тех опять возлагается вот это все. А тех, кто не оплатил, так и не будет платить. Да это вот это не говорят, должны работать. Нет, Нет. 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 А сами работали? Нет, дело не в этом. А может быть, ЖКХ взяли за заручку и пошли по селу и посмотрели, что говорят о них люди. Значит, кто отвечает за дворников? Если они у нас есть, значит, надо проверять работу дворников. Кто-то должен это контролировать. Ведь все согласны платить, все до единого. Но только чтобы это было действительно это выполнялось. Это раз. Во-вторых, может быть надо пустить какой-то трактор, чтобы хотя бы раз в неделю или раз в месяц проезжал по нашим улицам, вот по дальним улицам, я не говорю за центральный улицы, за дома, а по дальним улицам, чтобы собирали мусор. И согласны, все будут платить, будут платить. Ну давайте какой-то транспорт организуем или еще что-то. Я не, зависала, да? У меня не есть видела программу, я не могу сказать. А почему что можно говорить, мы программу не... Я должна как-то тоже избирателям сказать, как я беру... А дней я а люди в а потом решение. А Десять дней, все не дали, значит через 10 дней будем принимать решение. Верчим, где да плюсы, да минусы, а мы говорим с людьми. Для этого принимается программа за основу, а потом вносится, что вы хотите внести. Нет, так, мы, мы будем. сначала это принимаем. принимаем там ничего не напечатает. Вы, главное, ну, можете мы голосовать, мы как вы считаете нужным. Ну, ваше право на можно? В июне месяце я делала опрос своих жителей, которые были недовольны работой ЖТХ. 70 дворов только три двора признали работу ЖКХ удовлетворительной. 67 дворов посчитали неудовлетворительной. Люди не согласны километр 200 нести мусор к О чем можно сейчас говорить? Дали перед сессией проекты, вы прочитали, программу прочитали, за что голосовать? Сколько Но с вашего нас, округа нас заключено договоров? Округ Нисколько. А я должна их или пан Шевченко идти получать зарплату? А вы не должны говорить вот такое. Послушайте такое меня хорошо. Есть депутаты старого созыва, которые помнят, сколько раз я требовала поставить альфаторы. Было такое. На шести улицах всего два альфатора. За что люди я будут и платить? Те сниму, я и те сниму. Пожалуйста, потому петр... что там не заключено ни одного договора. Коммунизма не будет. Правильно. Километр 200 улиц, а кто пойдет выбрасывать этот мусор? Коммунизма уже не будет. Был коммунизм три года, когда сельский совет оплачивал Если бы вы ходили пешком с пакетом мусора, вы бы тоже не соглашались. Тоже. Я хожу пешком, я хожу пешком. Не за километр, а хожу за 200 метров. Ничего страшного. Не рассыпался. купите

Значит, я могу... А могу... вот У меня есть. Я могу вы сказать. дали ответы? Вы, могу... ответы. вы, дали? Значит, вы я... дали ответы? Минуточку, внимание. Значит, я про... прочитаю. За январь месяц. Это то, что начислено. Начислено население. 28 Нет, вышла Начислено вы, что, вы, дали ну, вы можете плачь, меня не... Вы можете меня не Я задал конкретный вопрос. Я? Я задал конкретный вопрос. Но слушайте тогда внимательно. Я за последние два месяца возьму. Сейчас, пока за два месяца. За январь 28 тысяч было начислено, 19 проплачено. Это 76%. Вот реальные цифры. За февраль 27 388 и э, оплатили 19 851. 72%. В общем, за год. Значит, у нас тут разбито. За первую октябрь, ноябрь и декабрь, то, там маржа, девятого года, у нас по возрастающей, э, по возрастающей шло 19,5% всего лишь заплатило. За 2010 год по 2011 у нас заплатило 61%. Самый большой хороший показатель был это вы, сейчас я скажу, в июне. Да, 90.3. Это нам заплатили люди. Было начислено 25, заплатили 22. Когда два раза у нас был врал с мусора. То есть реально люди поняли, что надо платить. Я так думаю. И, и пошло движение массовых денег. Тогда мы уже выскочили. Сегодня, если мы не оплатим долги, не расширим свой фонд и не оплатим, будем так говорить, долги, завтра просто на нас подадут... В суд решением суда обяжут сельский свет, только уже решением суда оплатить эти э, долги. И вот все. Игорь Иванович, вы же прекрасно понимаете, что оплаченные потребителями на света, затраты на труда и на общие затраты на вашу фирму на 130% превышают оплату населения. Это совсем другое. То, что население, то население. И У и нас причем? идет на заработную плату. У вас идет начисление на заработную плату, заработная плата, начисление, плюс содержание офиса. У вас на сегодняшний день превышение на 130% того, что оплачивает население. То есть на сегодняшний день вы работаете только Если по ну, конечно. Тарифа не И реально, чтобы работало в ноль, да, надо 11,95 копеек. Вы эту цену утвердить? Да, при 100%. Вы добьетесь этого результата? Вы людям скажете, у вас повернется язык, стало 12 гривен человек? А жан... У меня лично нет. Меня... При жаловке жан... платят 927. 927. 927. Вы на сегодняшний день имеете штат сотрудников, содержание которых приходится гораздо дороже? чем оплачивают население. И вы говорите, что депутаты не работают, не выходят, не заключают договора. Давайте поставим точки на дыр. То, кто не работает и кто не заключает договора. Хорошо. У вас 130% превышения. Какая машина? Которая мусор Она большая. Ей же развернуться надо. Да Но не в этом. Просто изыскать, изыскать вот эту задолженность, что, которой Ездила Шемик, ездил, да. Мы больше 20% никогда в жизни не поднимались. Это, эта проблема была и Шемет, и Агинский делал, и Калмакан покойный делал, возили, ездили трактора, и в мешках собирали, выставляли собаки, их растаскивали. Скорее, да и трактора. все это вот. Да, он Николай Николаевич может рассказать, как мы. И на какую оплату мы выходили. Выше 20%, и он Баграт Саркисович возил. Вот. И выше 20% никогда в жизни не поднималась оплата. Сейчас мы выходим на оплату 75-90%. 75-90% запрошено. Нет, вот 81, 1 реально 71% 1 1 ,5%. ,5 реально. 71,5%. Реальная цифра подвижна. Оплата Али... 49%. 49%. на сегодняшний день это 49%. Ребята, реально? Так, есть, давайте, э, нет, ну давайте я... И будем не 49. Это нормально. Я я сказал Игорю, э, Игорю Ивановичу сказал, что я его заставлю тоже работать. Э, меня заставляют работать, я его тоже заставлю работать. Я сказал, возьмите два человека оператора, я им буду платить зарплату. Я лично буду платить им зарплату. Вот, пускай они ходят по дворам. Кто не согласен, значит сейчас я ни одной справки, ни одного документа не подпишу без справки за ЖКХ о том, что долга нет. Вот. И вот таким образом мы подняли или нет? Да, класс. подняли. Вот. И когда люди будут знать, что в системном совете он ничего не получит, ни консультации, ничего э, другого, э, будут люди платить. И кто думает, что не будут, будут платить. А еще будем э, начислять пеню, а потом в суд будем подавать. Коммунизма не будет. На следующей сессии мы еще будем рассматривать очень много вопросов, касающихся ЖКХ. Это и жилой фонд будем рассматривать, и канализацию, в том числе и тарифы по канализации. Потому что, ну все, уже наступило, наступило время, когда коммунизма не может быть, априори не может быть. Нужно платить за все. За предоставленную услугу надо платить. Люди пользуются и не знают, где оно берется и откуда. Вот, поэтому э, сейчас, значит, первый вопрос по программе. Есть предложение принять эту программу за основу. Эта программа вам роздана, на следующей сессии ее э, посмотреть, э, если есть какие-то. Ну, я вам скажу честно, э, я читал, ну, я, согласитесь, немножко мозгов есть читали юристы вычитывали читали коммунальщики другие в районе читали эту программу ну, ну вот честно придраться не к чему не к чему придраться если э... Да. Если какие-то замечания будут, если, Да, если у кого-то будут, но я вот так мы всегда говорим, как правило, вот здесь вот поговорить, знаете, вот поговорили, поговорили, придайте свои пропозиции. Ни один человек не придет, не скажет, вот у меня конкретно вот такая пропозиция. Пункт, вот и принес в письменном виде, написано, вношу пропозицию, так куда? Никто не приходит. Такая... Вот. А, Поэтому давайте просто... давайте будем все-таки э, немножко... Кажучи українською мовою, толерантні один до одного, і давайте приймемо цю програму за основу. Я знову кажу. І якщо в когось будуть якісь конкретні пропозиції, будь ласка, в письмовому вигляді мені, мені і я внесу порядок денний на наступну сесію і включимо, проголосуємо чи включимо, чи виключимо до цієї програми, коли будемо її приймати в цілому. не познакомились с содержанием ну, программы. Ну, а, как же, как сейчас знакомятся, хорошо, основа, если здесь, здесь, здесь. куча вопросов. Типовая. Типовая программа. За основу. На следующем мы будем а еще а раз, вы слышите меня не или нет. Но если не познакомились, не ознакомились. А какой основе может быть? Какая не Вы предложили. Вы потом внесёте свои предложения. Хорошо. Приводушение за? Приводушение. За? хорошо. Поступила пропозиція перенести розгляд програми на наступну сесію для прийняття за основу. Это получается две сессии на год. На наступну по сесії. Хто за прошу голосувати? Могу я виступити? Ні, вже вже голосуй. Хто за дощо перенести розгляд програми? Прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто за те, щоб зараз розглянути програму і прийняти її за основу? Прошу голосувати. Дуже. Дякую. Рішення прийнято. Хто утримався? Немає. Все, рішення прийнято. Програма за основу прийнята.